Он очень громко чихнул. Всем привет, друзья, с вами Андрей, и сейчас мы вместе с вами будем смотреть видосики, где люди чихают. Это будет забавно, поэтому обязательно смотреть ролик до конца. Конечно, да, рандомный комментарий. Если ты тоже хочешь попасть сюда, как этот человечек, то тебе нужно просто оставить свой комментарий. Если он не соберет ни единого лайка, то ты спокойно попадешь в мое следующее видео, поэтому обязательно оставляй свои комментарии. Обязательно добавляйте ВКонтакте, в Инстаграм, все ссылки в описании. И давайте для нового ролика, как всегда, соберем максимальное количество лайков, которое только возможно. Те люди, которые никогда не ставят лайки, вы знаете, что нужно делать, нужно прямо сейчас поставить лайк. Поставили, все, теперь мы можем переходить к просмотру ролика. Посмотрите на это лицо. Просто за секунду до. Почему это так смешно? Ух. Я не могу, я не знаю, мне смешно. Вот знаете, есть процентов 90 людей, которые чихают, как все. А вот остальные 10, они все отличаются друг от друга. У них у всех свой какой-то индивидуальный чих. Вот мне кажется, он из тех 10%. Да он задыхается, помогите ему кто-нибудь, пожалуйста. Ну посмотрите, человеку плохо. Не, все нормально. Он просто чихает. Вы заметили, когда он чихнул, произошло небольшое землетрясение? Чего ты ругаешься? Хватит. Хватит. Можно следующее видео, пожалуйста? Следующее видео быстро. Как это переключить? А, блин. Воу. Усики прям то, что надо. Я понял. Тут еще скрытая реклама Тошиба. Понятно. Хитро. Он еще на секунду такое лицо зачем-то сделал. То чувство, когда обчихался. Обчихи. Кстати, насчет чихов, я постоянно чихаю от солнца. Просто постоянно. От любого резкого сильного света. Если вы тоже чихаете от солнца, прямо сейчас поставьте лайк, посмотрим, сколько нас... Мне кажется, она просто биты делает. Она делает биты. Сейчас мы с ней фит сделаем. Че? Пау! Можно собственный трек записывать. Но если серьезно, то это очень странно. Я никогда не видел людей, чтобы они вот так чихали. Знаете, как будто пытается завести старый запорожец, но не получается. И все, сломался. Будьте здоровы. Самое главное, подобных видео очень много. Прям очень много. Блин, как же странно. Мышка. Ох, знаете, это похоже на игрушку, которая вот эта вот птичка, на нее нажимаешь, и она всякие звуки издает. Вот примерно то же самое. Сейчас небольшой дисклеймер. Если вы едите, отложите еду. Отложите, на чуть-чуть. Ну, вроде бы все так миленько, хорошо начиналось. Все как-то смешно чихали, но... Противненько. Спагетти. Я думаю, этот мужик просто любитель итальянской кухни. Ну, нравятся ему макароны, что поделать. Рокеры. Сейчас посмотрим, как чихают настоящие рокеры. Он что-то хотел сказать. Или он старается ругаться матом по-русски, но у него это плохо выходит, с акцентом. Короче, теория несколько, не знаю, как на самом деле. Еще его друг в конце хвалит. Найс, молодец, круто. Хорошо чихаешь. Ух, я загляделся на твои чихи. Что происходит? Забавка? Ну это такое лайтовенькое, более-менее стандартный чих. Я как профессионал по чихам вам это говорю, так что прислушайтесь. Дальше будут варианты поинтереснее. Ой-ой-ой, какое лицо у него. Фу! Прям в нас попал. Ой, посмотрите, какой стоп-кадр. Задумался. Вспоминает, как чихать, посмотрите на него. Ой, сейчас солнце на него посветит.
Кстати, вот бесит это чувство, когда такой, типа, ты пытаешься чихнуть, тебе хочется, и не выходит, и ты такой, вот тут я его понимаю, вот тут я его поддерживаю. Блин, он мерзкий. Напоминает мне свинку такую, знаете, которая лежит такая на поле где-нибудь и такая и чихает. Ну окей. Воу, ребята, тут слоумо будет. Вот это уже интересней. Так, 2 кресла из машины. Ну ладно, пусть будет. Ой, мне уже страшно, знаете. Ой-ой-ой. Просто какое лицо. Фу, господи. Даже камера в расфокусе вся такая смотрит и думает, что я снимаю? Можно мне другое лицо? Можно не в слоумо хотя бы? Нас обманули. Он очень громко чихнул. Я просто в шоке, честно сказать. Ой, зачем я это вообще посмотрел? Аж плохо стало. Опа, спецэффекты, бабах! Вот так вот. Ой-ой-ой-ой-ой. Мне кажется, это громко будет. Орк. Тупо орк. Мне кажется, орки так и чихают. Чё орать-то? Чё орать? Чё сразу орать? Ой-ой-ой. Лица, конечно, топовые. Интересно, что он родит? Какой чих он родит? Просто. Видео идет целую минуту, неспроста. Посмотрите, просто концентрация на максимуме. Давай. Я мысленно ему помогаю. Чихай. Пожалуйста. Там сын его, видимо, или кто, усывается просто. Да чё они смеются? Чё они смеются? Они мешают ему сконцентрироваться. Он обычно чихнул, но громко. Чихи ваши вот эти, обчхи, обчху, обчхишки вот эти. Ху-ху-ху. О, а что вы говорите? Да не верю вам, нет, не верю. Она очень смешно чихает. Очень смешно. Просто посмотрите на лицо еще. Господи, кто сделал эту подборку? Просто лицо 10 из 10. Ой. Ау. Веселая бабуля, конечно, веселая. В общем, друзья, я надеюсь, этот ролик вам понравился и вам было весело. Если это так, то прямо сейчас обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. ВКонтакте, в Инстаграм добавляйте, все ссылки в описании. И, собственно, вот тут можешь подписаться на мой канал, вот тут мое прошлое видео. Тыкай, смотри, подписывайся. Я жду, чтобы ты успел все это сделать. Примерно секундок 15-10 осталось у тебя, давай быстрей. И не болейте, не чихайте. Обчхи.
До свидания.